по той или иной причине без матери. Вот. Эти причины могут быть разные. Это вот как раньше была открыта легализована охота на берлогу. Вот это вот убивает медведицу на берлоге, это исконно традиционная русская охота была, а медвежата остаются. Как правило, это судьба этих медвежат, они могут попасть либо куда-нибудь в зоопарк, либо в какой-нибудь нацпарк, либо на какой-нибудь в цирк, либо вот, знаете, вот там на трассе где-нибудь вы проезжаете в какие-нибудь кафе, заведения, где тоже люди держат каких-то крупных хищников, чтобы привлекать посетителей. А у нас медведей как бы популяция снижается? Нет, популяция не снижается. Тверская область считается одной из самых крупных по численности бурого медведя. А зачем их тогда спасать? Зачем спасать медвежат? Ну, это же природный естественный процесс. Природный естественный процесс не тогда, когда человек изымает из природы. А так как это является охотничьим, лицензированным, вот, то медвежата, которые остаются, они так или иначе, либо у них будет то, что их кто-то кому-то продаст, вот, либо они опять обретут свободу и идут опять в дикую природу. То есть, чтобы популяция не снижалась Да. из-за охоты, нужно, естественно, вот этот вот поддерживать уровень. То есть убили медведя, остались там 2 медвежонка. Либо они изымаются из природы вплоть до умерщвления, да, то, что они не выживут без мамы, либо как бы мы вот их Они спасаем. просили лицензии не выдавать на охоту на медведя? А сейчас Вот все, 2 года запретили, но закрыта охота на браконьерство берлогу. никто не Да. отменял. Там лесники, Мы думали, которые что изменится лес, количество тоже никто не поступаемых отменял. медвежат к нам сюда, а оно, к сожалению, не изменилось. А кто их сюда привозит? Многие, кто, вот вы знаете, такого человека, вот у него крупное охотхозяйство в Европе и в России, Леонид Николаевич Ещенко такой, Да, президент знаю издательства такое. «Деловой мир» такой. Вот у него хобби охотиться на медведя, он побил рекорд Ширинского шахмата, он отстрелял больше 300 с лишним медведей. Вот. То есть он убивает медведей, а вам привозят медвежат? Так Да, он на подонок, вертолете а? привозил медвежат. Так он подонок реальный. Ну, разные люди А на есть. какие средства Нормально, да. занимаетесь? Все вот спонсирует Международный фонд защиты животных Альфа вот уже с 94 года. Чьи? Это американский фонд. Вот у них не только вот почему у них белек изображен, это у них первое вот, чем они стали заниматься в России, это вот собственно белька, которого нет, вы знаете. Сержант ухаживает. А так у них еще Реально много подонок. других проектов также по России. Вот они сейчас работают вместе с Никитой Гордеевичем Овсянниковым по белому медведю тоже. Вот фонд стал помогать. Потому что там тоже большая проблема. На самом деле скоро придет, я так понял, момент, что и белые что долетают. И вот я был на конференции в этом году в Голландии на медвежье в мае, и выступал человек, кто работает очень долго уже с полярным медведем. Он показывал очень интересные фотографии, когда медведям приходится по 200-300 километров плыть до льда или там до материка, где раньше был лед, сейчас этого льда там нет. И, к сожалению, медведи таких выбрасывают потом на берег просто. Ну, такие ужасные фотографии на самом деле. Вот, ну, наверное, Ну, пойдемте, да. да.